А я не вижу его. Что, не видно? Это уже за Илюшкиным прилетели. Давай, снимай. Алло, пиздец. Ух, ебать. О, блядь, это я царя сделал. У тебя там, видишь, еще заебись передние есть. У меня что-то скорость. Все, давай, ты теперь. Заезжать страшно, он тут на ту гору. Вон на козла задирает. Что, идет? Давай первую, потом останавливать, вторую можешь ходом сразу. Главное не упади, а то палки эти горелые, они острые. Это фигня, главное, мотать не укатил. Да, он далеко не укатится. Не взял. Не-не-не, спускайся назад аккуратно. Хули он меня подкинул и пошел я. Тут бугры высокие, бля. Ты старайся это, поровнее выбрать и прямо заезжать. А то ты поехал на склон. А если укатится в воду мотак, то тут не глубоко. Наверное. Солнце девушка, наверное. Сейчас проверим, бля. Давай. Можешь вон там, где вот здесь не подниматься. Вот, по моим езжай. Бля, очки бы хоть снял, нахуй. Очки сними, блядь. Давай, пошел, пошел. О, пизда звездочки. Нормуль. О, бля. Ага, осторожно. Страшная хуйня, думаешь, кто там воткнется, бля. Ну. Вот это ты нашел, где спуститься. Я уже в этом поздно, хули, куда рулем поворачивать, наверное. Так, на паузу. Что, все? Хорошо, снимаем бок. Бок. Да, вот ты так быстрее уйдешь. Давай, я снимаю уже. Так. Давай, пошел. Все, ништяк. У тебя на это наказание идет, резина буксует.
пробуксовывает. Ну все. Здесь. А у меня уже это поснимаю, походу, на югу. Ты уже снимаешь? Да? Да, палево. Это вообще полевая тема.